Бог Иакова возлюбил, а Исава возненавидел, но не раз любимого бил, нелюбимого не обидел. Близнецы, кровь роднила их, но они были так не похожи. Одного выбрал Бог, не двоих. Стал Иаков избранником Божьим. Бог Иакова возлюбил неземною любовью, небесной. Он к Иакову строгим был, и избранник тропой шел тесной. Должен был он от юных лет дом оставить родной надолго. Голодал он, спал на земле, камень взял себе в изголовье. Шел Иаков через боль и страх. Он учился в школе страданий, но Господь нес его на руках через беды и испытания. Чашу скорби Иаков пил, он изведал и зной, и стужу. Но Иакова Бог любил, и Иаков был Богу нужен. Он у гроба жены стоял, он терял любимого сына. Сколько горьких слез проливал, но Господь обновлял его силы. Бог Иакова не щадил, Бог с Иакова требовал много. Через огонь его проводил и все уже делал дорогу. Да, так любит избранных Бог. Чем сильнее любит, тем строже. Божья ненависть на любовь человеческую похожа. Ненавидел Исава Бог, все в избытке ему посылая. У Исава был теплый кров, и по жизни он шел не страдая. Не скитался он никогда, он не спал под открытым небом, за жену не служил года, и простым пастухом он не был. Он овец не считал чужих, хлеб в достатке имел, не плакал. Он детей не терял своих. Нет, Исав жил не так, как Иаков. Божья ненависть так легка, Бог Исаву давал все лучшее. И Исава Божья рука окружала благополучием. И Господь говорит нам с тобой в кратких строчках об очень многом. Возлюбил Иакова Бог, а Исав ненавидим Богом. Бог назвал тебя сыном, ты чадо Божье, ты любим и входишь в избранный круг. Почему путь нелегкий тебя тревожит, сомневаешься в Божьей любви, мой друг? Но любовь Господня не изменилась. Он к любимым своим и сегодня строг. Как и прежде является Божья милость к человеку, которого любит Бог. Ты покоишься в нежных отцовских объятиях, и с отцом ты осилишь любую боль. По нелегкой тропе должен смело шагать ты человеком, которого любит Бог. Он проводит любимых через шквал испытаний, очищает их души средь бед и тревог. Как нужна драгоценная школа страданий человеку, которого любит Бог. Аминь.